Сон – важный процесс нашей жизни, но его может осложнить храп. Он мешает не только окружающим, но и самому человеку. Из-за храпа мы не высыпаемся и чувствуем себя усталыми утром. И между тем храп поддается лечению. Как бороться с храпом? Научному, если разбирать, храп – это акустический феномен, возникающий вследствие вибрации слизистой оболочки глотки, мягкого неба, язычка при прохождении воздушной струи. Владислав Викторович Лонский, врач-оториноларинголог, кандидат медицинских наук, автор нескольких десятков научных работ, продолжатель известной династии медиков. Более 20 лет возглавлял лор-отделение Оренбургской областной клинической больницы. С 2014 года работает в Нижнем Тагиле. Храп – это заболевание или особенность организма? Вы знаете, в народе как-то считается, что это просто такая-то интересная особенность организма, над которой подшучивает, над которой подсмеивается, что вот у меня жена храпит, у меня муж храпит, мы вот спать не можем, потому что кто-то там все это храпит. А в принципе храп – это очень серьезное заболевание, которое может привести или является следствием каких-то изменений уже в организме, которые надо лечить. И если его не лечить, в ряде случаев оно может привести к тяжелым сопутствующим заболеваниям и осложнениям. От чего появляется храп? Причины храпа многообразные. Они могут крыться и в полости носа, это затруднение самодыхания, разные причины, может быть, это искривленная перегородка, полипы в носу. У детей детский храп чаще всего связан с аденоидами, это опухоль носоглотки. Потом мы спускаемся ниже в глотку, это увеличенные миндалины могут быть симптомы храпа. Это могут быть заболевания в гортани, различные кисты, сужение, в общем-то, в гортани. Но это я назвал местные причины. Причины храпа, они могут быть и центральные. Например, следствие нарушения кровообращения головного мозга, когда человек перенес инсульт, или еще там какое-то нарушение кровообращения, у него возникает атония мягкого неба, и оно вибрирует, западает, и он не может дышать. Это могут быть какие-то другие неврологические заболевания. То есть причины многообразны. Поэтому храп может быть, скорее всего, его можно рассматривать и как заболевание самостоятельное, и как один из этих ярких таких симптомов других проявлений заболевания организма. Какие могут быть причины появления храпа? Прежде чем начать лечить, надо разобраться с причиной. С чего начинается разборка? Это, во-первых, поход к лор-врачу. Это осмотр. Осмотр носа, глотки, носоглотки. При необходимости рентгенское обследование назначается. Есть даже самые так называемые лаборатории диагностики сна. Они занимаются тоже диагностикой нарушений сна. То есть надо все это в комплексе посмотреть и потом уже предложить больному возможную причину по устранению храпа. Кстати, я бы хотел сказать что чаще храп почему-то проявляется уже, так сказать, во второй половине жизни. Я не буду сейчас затрагивать детей с их спецификой, все это во второй половине жизни. Мы привыкли, что подсмеиваться над людьми, что у него, например, если лишний вес, значит животик все это растет. Но есть такая особенность, что жир излишний, он складывается тоже и в органы шеи. А что такое глотка? Это трубчатый орган определенного диаметра. И если у нас возникает отложение жира в шее, в общем-то, то, конечно, это приводит к уменьшению. Тут достаточно сужения, может быть, несколько миллиметров, и их уже хватает. Плюс причины такие, как курение, алкоголь. В общем-то, это приводит к хронические процессы, гиперплазии слизистой. Еще там, может, какой-то 1 миллиметр все это добавили. Плюс возрастные изменения, перенесенные заболевания, атония мягкого неба. Глотка, оно является местом приложения нескольких неблагоприятных факторов, и человек храпит. Можно ли храп вылечить? Еще раз я скажу, надо разбираться, чтобы выбрать оптимальную причину. Кому-то мы назначаем первое лечение – это восстановить проходимость полости носа. Другим надо заниматься глоткой, убирать миндалины или еще что-то делать. Это может быть операция на мягком небе. Третьим еще что-то делать. Пятым порекомендовать консервативное лечение. Кстати, я хочу сказать, что есть не весь храп лечится хирургическим путем. Возможно, и консервативные методики все это. Что поможет избавиться от храпа? Вы знаете, приходят больные, приходит к тебе человек, к примеру, он храпит. Я на него смотрю, говорю, вы сколько набрали веса за последние 5 лет? Он говорит, 20 килограмм. Я говорю, вы знаете, вам надо похудеть. И, в общем-то, человек
вот что удивительно, он легче соглашается на операцию, чем придерживаться здорового образа жизни, диеты, что вместо там какой-то картошечки жареной там с мясом, все, ему кефирчик надо попить, нет. Он будет вот так вот. То есть народ очень так вот несерьезно воспринимает, что здоровый образ жизни, оказывается, может привести к уменьшению исчезновения храпа. Народными средствами храп можно вылечить? Я могу сказать, что я не встретил ни одного больного, который бы излечился народными средствами, но облегчить состояние они могут. Потому что человек, например, человек плохо дышит носом, и у него храп. И он находит народное средство, я не буду называть какое, он начинает его применять, и ему облегчает его состояние. Вот. Будем так сказать, но вылечить оно, конечно, не вылечит, потому что те причины, которые находятся, в общем-то, вызывают этот храп, они будем так мягко говорить, не поддаются лечению. Бороться с храпом можно разными способами, в зависимости от причин появления. Однако стоит помнить, что это заболевание, которое указывает на проблемы в организме. Решить их можно и оперативным путем, и консервативным. Если вас беспокоит храп, то стоит обратиться к отоларингологу.